Ох, все вы, наверное, помните этот левший З. Ну, кто на моем канале давно. Вот. В общем, у него плохой ревер. Кто не знал, кто первый раз на моем канале. Сейчас мы его будем проверять. Сначала вот тут. У него, кстати, фоторевер, что он через раз работает. Так, тут какой реверс у нас? Вы видели? Жесть. Вот такое вот тут расстояние аж. Вот такое вот. Жесть. Вот как так? Давайте по старинке прокатимся, что ли. Ух, как тронулся. И, кстати, лампочка перегорела. Какой тишина откроется? Ну все вообще нормально. Кстати, тут так стопа, ну что-то. Ничего себе там что. Затрещало, кстати. Вот. Чего тут за дверь так туда западать могу? Кто-то, походу, в нем уже застревал. Ничего себе, не, ну вы видите. Жесть. Это не я сделал. Жесть. Как? Все, такой вот классный ребус. О, тут даже захлопнулся. Кто их так настраивал? Ну, это двери поломали. Наверное, кого-то вытаскивали стопудово. И двери поломали. Вот это что за жесть? Это не я сейчас сделал. Вот видите, они так и стоят. Вот такая вот тут. Ладно, пойдем вниз. Вниз реально на пятый. Поехали. Ну, смотрите, просто что-то еще трещит. Смотрите, видите, как вот тут? Вот тут аж вот сюда. Ну, это уже реально поломали двери те. Ну, лифтеры, наверное, может. Или лифтер, когда кого-нибудь, может, вытаскивали отсюда из этого ящика, блин, Щербинского. Вот. Я не говорю, что ШВЗ говно. Это, кстати, самая моя любимая марка. Ну, просто, блин, кто-то такую эпоху вот настроил двери. Это, конечно, печально. Вот тут что-то есть. Ладно, сейчас. Хотите еще? Вот это. Ну, короче, смотрите, теперь вот эта дверь так раздвигается. Что дальше будет, я не знаю. В прошлой серии так дверь не раздвигалась, вот серьезно. О, смотрите. Вы смотрите, вот как вот эта дверь, вот тут, как вот это. Видите, вот тут такой зазор. Так, стоп, не закрывайся. Вот. Жесть. Ну, прибьюшечку что спасла. Вот серьезно, вот это жесть. Не закрывается, короче. Честно, почему не на пятом этаже, как я так угадал. Причем с грузопассажирским всегда все в порядке. Я вот не знаю, как это так. Вот с этим всякие эти. Давайте еще на 16-й. Вот.
Короче, такие дела. Вот если бы правильная настройка дверей, видите, на что влияет? Ничего себе, кабина даже сейчас пошатнулась. Это не я сижу. Да. Еще слышу, что тут говорит, что он скрипит каких-то между 15 и 16. Сейчас проверим. О, слышали? Жесть. Лифт убийца просто. Не убийца, блин. Я не знаю. Тут с дверями все в порядке. Ну, конечно, не прям плотно, но все равно. Хотя вот так они тоже тут раздвигаются. Вот. Но тут хотя бы не такая плачевная ситуация, как на 5-м этаже. Ладно. Поехали вниз, что? Ага. Давайте еще реверснем. Ну, нормально. Ну, тут что показывать. Если такой плохой реверс, что тут много раз-то снимать. Так все понятно. Короче, вот так вот. Вот ничего себе вот трясет. А вот между вот сейчас 5-м, они вот сейчас какой 8-й, между 8 и 9 вот так сейчас прям потрясло. Я не понимаю, почему. С чего? Да, вот лифт трясет немного. Но вот на камере незаметно, потому что камера такая, когда ее трясешь, она не трясется. Ну, серьезно, хотите верьте, хотите нет, но это так, его трясет немного. А вот вы еще слышали, как он прям вот так скрипел. Ну-ка, фотореверс. А не, фотореверс не горит. Классно. В общем, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, если вам понравилось, если вы хотите, я вас не заставляю, можете не ставить лайки. Вот был обзор на второй. А я пошел.